Только не грустите, пожалуйста, все равно. Упираются вредные строчки, не встают мою песенку вместе. Запятые, кавычки и точки разбегаются из-под пера. Я сминаю листочек тетрадный, я сегодня совсем не на месте. На душе у меня листопадно, и не спится опять до утра. Мы привычными делаем близких, и покуда идет все как надо, мы шагаем, не чувствуя риска, видим только прямые пути. И от бед, и от холода средства — это друг, находящийся рядом. Только тот, кто сидит по соседству, может встать и неслышно уйти. Друг без друга мы так одинокие, но теряем друг друга без вести. Хватит мучить несчастные строки, если их не пропеть никому. Подождите, товарищ прохожий, разрешите пройти с вами вместе. Вы не очень довольны, похоже, но нельзя же всю жизнь одному. Спасибо.